1 плюс 1 равно 1 – это плохая командная работа. 1 плюс 1 равно 3 – это хорошая командная работа. А вот 1 плюс 1 равно 2, оказывается, это тоже плохая командная работа, потому что не возникает системный эффект. Именно с такой проблемой сталкиваются учителя, которые организуют групповую работу на уроке. Основные трудности – размытие функций каждого участника группы, отсутствие четких критериев оценивания каждого участника группы, несоответствие затраченных усилий полученным результатам и, как следствие, групповая работа превращается в модную фишку, которая используется только для открытых уроков. В результате применения методики карт учителя увидят реальное повышение эффективности групповой работы за счет четкой организации деятельности учащихся, конкретное и понятное содержание каждой роли, четко прописанные критерии оценивания, учащиеся на протяжении всего урока работают самостоятельно, тем самым представляют учителю возможность качественно закрепить учебный материал с остальным классом. Наш продукт представляет собой обучающий курс, размещенный на платформе Stepik и Google Class. Взаимодействие с участниками курса будет осуществляться посредством чат-ботов Telegram. А узнать про курс обучения можно будет одним из 3 способов – живое общение, виртуальная среда, а также СМИ республиканские и региональные. Мы видим 3 основных этапа реализации проекта. Первый – рекламная кампания, которая уже началась и будет продолжаться на протяжении всей работы. Второй – обучение, состоящее из вводной, ознакомительной лекции и обучающегося курса в объеме 5 модулей. Срок обучения – 1 месяц. По окончанию обучения выдается сертификат. Сопровождение учителей, которые используют методику карт. Мы предполагаем, что из числа активных преподавателей найдутся желающие распространять методику карт. За время Эдутона сложилась команда, готовая реализовать данный проект. Мы узнали, как создавать и продвигать проект, получили профессиональные консультации. Благодаря этому наша команда смогла составить программу реализации проекта, подготовить демо-версию рекламного ролика, провели онлайн-опрос, в котором на настоящее время приняли участие 33 человека, из них 29. Методика заинтересовала. Но 54% из них готовы оплачивать 50 рублей за обучение. На данный момент нам нужна поддержка в лице профессионального видеооператора, менеджер-консультанта для продвижения образовательного проекта. Спасибо. Всю остальную информацию вы убачите на слайде, покуль мы будем отказывать на ваши питания. Спасибо. И все? Дякую. Может, мы договорим все-таки тогда? Не, вручитеся. Колеги, хто наступний, другий проєкт? Хто пам'ятає собі? Кольки треба мікрофонів? 1. Тримайте тоді мікрофон. Ви можете сам показувати, не виходьте. Ну все, Настя. Вас вітає команда з настольною гульнёй у пошуках скарбаў. Не сакрэт, што кожны дзень вы абавязкова чуеце у сябе за спінай думкі. Сумна вучыцца ў школе. І чуеце абавязкова ад падлеткаў такую думку, як файна бавіць час. І у вас таксама абавязкова думка, а як карысна гэты час правесці дзецям. Мы прапаноўваем такое рашэнне – стварэнне разумнай настолкі ў пошуках скарбаў. Што атрымае вучань? Увага на экран. Што даў нам Эдутон і што ў нас ужо ёсць? Мы знайшлі свой скарб, і самы вялікі – гэта наша каманда. Каманда настаўнікаў гуманітарак і адзін настаўнік універсал. У нас ёсць досвед. Мы змаглі распрацаваць макет, умовы гульні і стартавыя карткі. І мы нават змаглі стартануць гэту гульню тут і бачыце сябе на экране. Спадзяёмся, што вам спадабалася. Наша мара выдаць гэту гульню, колькі мы самі сабе даём? 1 год. На гэтым этапе, у гэты момант мы на стадыі распрацоўкі. Што у нас ёсць не ўсё. Што нам неабходна? Безумоўна, людзі, нам патрэбен мастак і дызайнер, каб зрабіць гэту гульню адмысловай і смачнай. Запрашаем на нашу каманду, безумоўна, грошы. Нам патрэбна грошы, мы шукаем спонсораў. І ваша інфармацыйная падтрымка. Запрашайце нас, ваша рэклама, запрашайце ў школу, мы гатовы прыйсці з гэтай настолкай да вас у школу і правесці тэсціраванне. Ну,
І гадзіна X мы сабе паставілі 1 верасня 2021 года. Мы запустим яе ў школу, першую тэставую версію. Гуляйце з намі, сумна не будзе. Сачыце за нашымі суполкамі і навінамі ў іх. Дзякуй всім. Чым больш, тым лепш. Сабекошт, дзесьці мы пралічвалі, будзе каштаваць не менш 30 рублёў. Сабекошт. Яшчэ закінуць 30 памножыць на 300. Якія пытанні зала могуць быць? Прабачце. Гэта гульня «Хадзілка». У пошуках скарбы тэма будзе Беларусі. На сектарах, падніміце, калі ласка, сектары абазначаюць тэмы. Мы ахапілі літаратура, мастацтва, мова, гісторыя, ёсць сектор Джокер, ёсць нечаканкі, дзе згараюць усе ачкі, дзе робіце падарунак. І ваша задача сабраць максімальную колькасць талераў, нават не максімальную, пэўную колькасць талераў, за якую вы зможаце купіць кавалкі скарбаў. Калі скарб цалкам складзецца, то вы з'яўляецеся пераможцам. Можна навуку, так. Мы прапановваем яшчэ адзін стосак пустых картак, якія можна прапісаць. Той варыянт, які настаўніку цікаваць і тым, хто набываць будзе гэту гульню. І на пэўнае поле прадугледжваць, там не прапісаны назвы на палях, гэты колер будзе абазначаць зусім другую тэму. Гэта варыятыўнасць гульні, так. Так. Колькі мікрафонаў? Сацыяльны праект па захаванні месца памяці сядзіба Адамова прадстаўляе вам асветніцкі цэнтр «Зёлка». Вось тая спадчына, з якой працуем мы, гэта адзіны фотаздымак і навуковая спадчына батаніка Владзіміра Адамова. Спадзяюся, ён крыху стаў вядомы вам, і тое месца, дзе ён жыў і працаваў, яго сядзіба. Мы працуем для настаўнікаў, вучняў і іх бацькоў. І праблему, якую мы вырашаем, гэта перш за ўсё нізкі ўзровень сацыяльнай адказнасці і таксама праблема захавання спадчыны. Якое рашэнне мы знайшлі? Гэта правядзенне такіх універсальных мерапрыемстваў на тэрыторыі сядзібы, якія маюць розную накіраванасць, і іх можна правесці ў любым месцы. І той прадукт, які мы ствараем, гэта комплекс мерапрыемстваў, які можа выкарыстоўваць любы настаўнік, мерапрыемствы, якія праводзяцца для дарослых і дзяцей. Таксама на перспектыву мы хацім стварыць базу з такіх памятных мест, каб настаўнікі імі карысталіся. Нас знайсці вельмі лёгка ў сацыяльных сетках. Бліжэйшыя крокі вы таксама нашы бачыце, гэта перш за ўсё мерапрыемствы, якія мы робім. Ну і потым гэтыя мерапрыемствы, якія мы зрабілі, будзем выкладваць на наш сайт. Макет сайта мы зрабілі падчас Эдутона, і на гэтым сайце вы можаце
даведацца, хто мы такія, ну нешта наша ссылка не працуе, не дапрацавалі мы, і там мы ўжо размясцілі тыя мерапрыемствы, якія былі намі праведзены. Ну, Катя, давай далей ужо, сайт ёсць, ну хто захоча, мы раздрукуем зараз QR-коды, каб вы паглядзелі. Фінансавая падтрымка нам калі патрэбна, то гэта на правядзенне мерапрыемстваў. Ну, вось. Ці ёсць пытанні Пытанні, да нас? калі ласка. Дякую. Ціха. Няма? Дякую. Ну, може роздрукуйте. Роздрукувати треба, да? Роздрукуємо зараз. Так, хто наступний? Ірина? Два? Один мікрофон, два? Один. Добре. Ты будешь... Так, здравствуйте еще раз. Все знают, скажите, пожалуйста, кто у нас знаком с ситуацией, когда мы не знаем, где наши деньги? Деньги-то где? Что мы хотим сказать? Мы хотим сказать, что все жалуются на недостаток финансовых средств, но никто не жалуется на недостаток собственных финансовых компетенций. Наша команда предлагает решение, как поднять финансовую компетентность школьников. Финансовый клуб «Финики» для школьников в формате взаимообучения, где создавая тематический медиаконтент, мемы, постеры, тикток-ролики и тому подобное, дети прокачивают собственную финансовую компетентность и учат таким образом других детей. Целевая аудитория – это мы, заинтересованные педагоги, и наши дети. Проект направлен для детей. Вы уже сейчас можете ознакомиться с деталями нашего проекта. В созданном макете, это профиль нашего проекта. Здесь уже есть все темы, все то, что дети так любят, задания, интересные факты, правила игры и тому подобное. Наш проект, вы видите план, реализация нашего проекта. Он у нас стартует с 1 октября и должен закончиться в мае фестивалем «Финиковая ветвь», на который победители смогут в очном формате ознакомиться. У нас сейчас уже, вы видите, что создана команда, распределены обязанности, у нас уже много чего сделано, и осталось дело за малым. Нам нужны такие же заинтересованные педагоги, модераторы проекта, поддержка информационная в продвижении проекта, ну и, конечно, финансы. Куда же без них? Что любят дети? Лайки, посты, социальные сети, челленджи. Первый челлендж уже у вас на экране. Все детали есть в профиле. Мы раздали вам клубные карты. Наступная команда. Кто? Как же назывались? Напомните, профнавигатор. Все. Один микрофон? Да, один. Я потом передам. Ну, можете дать на всякий случай. Давайте. Здравствуйте. Наш проект называется «Профи-крок». Направлен он на профориентацию, на улучшение работы профориентации в школах и даже в дошкольных учреждениях. Значит, следующий. Да, у меня ж нету. Основная цель здесь была сформирована уже как создание онлайн-платформы, помогающей профориентации учащихся. Целевая аудитория — это учащиеся, родители и педагоги-воспитатели. Next. Вот. Разработана такая схема. Здесь она немножко, конечно, усложнена. Далее у нас есть более упрощенные. Следующие такие вот плакаты, которые можно распечатать будет и вешать в профуголках
учреждений для того, чтобы сориентировать учащихся о их возможностях. Это как бы первый этап. Схемы будут апробироваться в первом месяце учебном, ну, с учащимися, когда они уже выйдут с каникул, обсуждаться с учителями. И у нас дальше вы увидите телеграм-группу, где их можно скачать. Не работает. Все. Далее, второй этап – это создание интерактивной такой схемы, это уже будет на сайте, где будет дополнительная информация в виде новых методик, используемых в профориентациях. Далее эти методики будут расписываться, возможно, даже наполняться методиками, которые можно будет скачать и использовать. Вот. Помимо этого есть уже эти ссылки здесь, но платформы как таковой еще нет, она будет в дальнейшем разрабатываться. С ссылками, по которым можно будет переходить и тоже использовать активно в своей работе. Вот. В принципе, у меня все. Дополнение есть у коллег по проекту? Все, и выход там нажми внизу. Все, ладно. И последняя страничка, вот у нас телеграм-канал, где можно уже скачать эти схемы, кого они заинтересовали, либо прокомментировать. Да. Здесь было продемонстрировано. Для подростков чем будет полезно? То, что здесь можно выбрать, можно схему вернуть? Выбрать, где он, на каком этапе он сейчас находится, в частности, это выбор, здесь вот 10-11 класс. И при нажатии на определенный блок, там будет информация предоставлена, здесь она еще не настолько подробна, какие у него возможности есть, и не только возможности, рекомендации даже прописаны определенные. Да, это все будет кликабельно и с переходами. Да. Профориентация. Интерактивную платформу сделать такую в интернете, общедоступную. Все, спасибо. Хто наступний? Таня идет, да? Вас приветствует команда Help to Teach. Поднимите руки те, кто считает себя профессионалом и не нуждается в поддержке. Кто искал эту поддержку, но нашел не сразу или вообще не нашел? Мы видим, что у нас есть проблема, и все учителя используют разные сервисы для того, чтобы найти эту поддержку. Мы предлагаем мобильное приложение Help to Teach. Мы хотим объединить учителей Беларуси для профессионального взаимодействия. Почему мобильное приложение? Потому что это быстро, удобно и просто. И мобильное приложение реализует тот функционал, которых нет в социальных сетях. Итак, наше мобильное приложение, как мы его себе представляем? Главный экран нашего мобильного приложения. Здесь 4 главных кнопки. Из них нам очень интересны первые 2. Учитель учителю и прошу совета. Итак, учитель учителю — это возможность самореализоваться. Здесь вы видите анонсы, презентации учителей, можете размещать свой, чем я могу делиться. Прошу совета. Здесь вы видите все советы, можете посоветовать кому-то что-то, а можете просто попросить помощь. Кнопка для души. Мы все можем размещать какую-то мотивашку. И просто чатик.
Все это мы успели менее чем за 24 часа. Что же дальше? Для изучения интереса к нашей идее бета-версию мы запустили в Телеграм-канале. Дальнейший план развития и как мы себе все это представляем, вы видите на экране. Мы все можем сами, но нам нужна поддержка. Нас бы немножко только подтолкнуть. И мы предлагаем вам выбрать свою степень поддержки. Хард. Ваш вопрос. У нас нет такой кнопки, но мы искренне надеемся, что она будет платить. Вот это поддержка. В приложении нет такой кнопки «Платить деньги», у нас все бесплатно. Это нет. Мы зашли в кнопку «Прошу совета». Я могу посоветовать, как повысить мотивацию на уроках математики. Кто-то уже посоветовал. Приносить вкусняшки, платить деньги, розги. А я посоветую просто заинтересовать детей. Еще вопросы? Это удобно и быстрее. Сайт не всегда в браузере. Но мы еще обсуждаем, мы открыты. Мы изучаем разные возможности реализации единой платформы для учителей. Цель — объединить всех учителей, чтобы мы могли там и реализовываться, и находить поддержку, и решать свои проблемы. И еще хотела добавить, почему не сайт. Это не склад ресурсов, не те сервисы, которыми мы уже вполне можем себе найти в поисковике. Это платформа для общения и для поддержки в данный момент здесь и сейчас. Да. Вы получите ответ только историков. А может быть, кто-то вам еще что-то посоветует интересное. Это объединит гораздо большее количество людей. А так мне нужно еще пройтись по своим. Здесь я только в своем кругу общаюсь. За этим мы едем на EdCamp. Это своего рода EdCamp в кармане. Правда? Удобно? Мы можем объединиться. Да. Здесь еще это приложение дает возможность показать себя как эксперт, не просто разместить свои общение. материалы в том, чем вы эксперт. Не всегда удается на том же EdCamp кому-то выступить и реализовать, и рассказать что-то. Вы разместили, вот у меня есть такая методика, хотите, я поделюсь. Хотите офлайн, хотите онлайн, а вот мой блог. Вы себя анонсируете, вы реализовываетесь. Но это ведь только профильная группа историков. А может, мне интересно? Если мы расскажем о ваших идеях там тоже не в своем сообществе, то о вас узнает больше человек, чем... И кроме того, в социальных сетях ваше сообщение потеряется в ленте. Здесь же все собрано, все здесь и сейчас, в одном месте. Вы видите только вопросы. Нажимаете на вопрос, а там ответ. Коллеги, аплодисменты. Еще есть желающие выступить? И уже все. Все, расходимся. Нема жадаючих виступити? Шкода. Сколько микрофонов вам давать? Один? Один. Добре. Наша маленькая команда города Барановичи представляет вашему вниманию социально-инклюзивный проект «Театр в чемодане», который будет
предполагается, что будет решать проблему отсутствия человечности порой у подростков, порой агрессивного и нетолерантного отношения по отношению к особенным детям. Решать эту проблему мы будем через создание кукольного театра, который приезжает в дом к особенному ребенку. Таким образом мы решаем проблему 3 «не». Недостаток человечности, непринятие особенных детей и порой неумение общаться с ними. Если ваш особенный ребенок не может посетить театр, то театр придет в гости к вам. Наши приоритеты, я не буду их проговаривать, они здесь записаны. У нас есть уже страничка в Instagram, поэтому вы ее видите на каждом листочке, можете прямо сейчас зайти и поставить нам лайки. Наша целевая аудитория – это участники объединения по интересам, это педагоги школы, это привлеченные партнеры. Партнерами могут быть разные организации, университеты, ЦКРАИР, библиотеки, предприятия, шефы и так далее. Наши шаги проекта, которые мы разработали. Первое – это создание команды. Второе – это финансирование, тарификация, выделение часов педагогическим работникам, это реклама. Реклама на сайте учреждения, это Инстаграм, соцсети и так далее. Далее, следующий шаг – это оснащение. Можно купить, у кого есть хорошее финансирование, кто его найдет, можно сделать собственными руками, использовать свои ресурсы. Далее, это реклама, заказ спектаклей и их проведение. 30 минут, подготовка спектаклей. Это 30 минут занятий с психологом, 15 минут постановка сценической речи и движений, 45 минут репетиция. Дальше апробация в школе. Пробуем на своих обычных детях. И дальше у нас прием заявок, выезд на дом. Обязательная рефлексия и заключительный этап в конце года – выставки. Вопросы? Мы Коллеги, готовы к питання вопросам. задавайте своим коллегам. Есть питання? Нема? Давайте, Настя. Как у любого проекта есть и плюсы, и минусы, которые мы тоже отразили. Да, уже с нами поделили. Понимаете, наш проект направлен на здоровых, обычных детей, которые не совсем умеют общаться с такими особенными детьми. Зачастую они, наверное, слишком пристально на них смотрят, улыбаются, смеются, либо отворачиваются, что тоже не очень приятно. То есть наша задача скорректировать воспитанность таких детей. Мы это делаем таким образом. Конечно, тут у нас есть недостаток. Мы прописали, слабая сторона нашего проекта на данный момент – это необходимость его доработать, чтобы подчеркнуть его уникальность. Над этим мы еще поработаем. В принципе, и угрозы тоже есть, ковид и так далее и тому подобное. Еще вопросы? Да, пожалуйста. Географически, мы находимся в городе Барановичи. У нас есть возможности, скажем так, вовлечения большого количества партнеров, потому что у нас рядом университет, есть много предприятий, есть школы, которые работают в инклюзии, поэтому здесь это локальный проект, который впоследствии мы прописали, и сильная сторона проекта – это его адаптивность, то есть его можно адаптировать к каждому населенному пункту, каждому ООО. Еще вопросы есть? Спасибо за внимание. Наступний хто? Луцевич. Сколько микрофонов? 2. Ты 1. Кликер. Кликать кто-то будет? Что? А у нас... Вы запускайте, оно будет идти в своем режиме. На первый слайд, пожалуйста. Уважаемые коллеги, представьте, приходит через 2 года сюда Наталья Искорцева и говорит: мне нужны в мою STEM-бридж-школу частную вот такие педагоги. Карьерный стратег, валидатор знаний, визионер, игромастер, два раза написали, образовательный технолог. А мы говорим: опа, а мы все учителя. Что делать? Такие профессии, возможно, будут существовать в ближайшем будущем. И сейчас издан атлас таких профессий, которые, возможно, придется осваивать нашим детям в ближайшие 4-5 лет.
Мы не можем готовить детей только к тем профессиям, которые сегодня существуют, иначе мы отстанем от времени. Поэтому наш проект — это создание регионального профцентра, который будет готовить детей к профессиям будущего. Вы скажете, как вы будете готовить, если вы не знаете, что они появятся? Может, они вообще не появятся. Дело в том, что в каждой профессии есть надпрофессиональные навыки. Они описаны в этом атласе, то есть что должен, чем обладать специалист, чтобы получить данную профессию. Вот эти надпрофессиональные навыки мы разбили на 7 блоков, среди которых киберкомпетентность, мультиграмотность, навыки, self skills, формирование активной позиции по сохранению планеты для следующих поколений, предпринимательство, экономическая компетентность, навыки soft skills и навыки проектирования будущего, связанные с изучением феноменов и STEM-проектами. Все эти блоки помогают будущему специалисту стать востребованным на рынке труда. У нас есть база 3 инновационных проектов за плечами по реализации феноменоориентированного обучения и профориентации с элементами шведских, финских, эстонских практик. Все это у нас вылилось сейчас в нашу карту нашего проекта за это время работы, где по 7 этим направлениям, что я назвала, расписаны, какие формы работы прошли апробацию в республике и могут быть предложены педагогам для реализации на своих площадках. Мы видим наш центр как физическое здание в каждом регионе. Сначала, конечно, Минск и онлайн-платформа для поддержки педагогов. Коллеги, питання, удокладнення, рекомендації. Сапраўды. Я думаю, что пройдя вот эти, приобретя навыки, ну мы, конечно, делаем методический комплекс для учителей, чтобы готовить детей, да. Ну, я думаю, что если вы сами будете ментором для детей, то вы будете прекрасно владеть этими надпрофессиональными навыками. У нас есть желание, чтобы государственные структуры, то есть наше Министерство образования, выделили такую штатную единицу, как педагог-профориентолог, который будет руководителем центра, и он будет заниматься грамотной вот этой профориентационной работой. Потому что сейчас, на данный момент, компетентностны в этом вопросе те, кто прошли инновационные площадки, они чуть более компетентностные, они могут стать менторами в этих пока центрах. Но в идеале наша задача же как учителя, чтобы ребенок нашел себя в жизни. А быть в профессии счастливым — это одно из главных качеств как бы. Это не наш атлас. Нет. Отвечу, пользуясь, боюсь, что закончатся сейчас минуты. К этому атласу москвичи, Сколково вместе с представителями вышли, разработали 2 комплекта. Один из них в режиме офлайн, который включает пособие, состоящее из 22 разработанных уроков по содержанию этого атласа. Плюс к этому 4 настольные игры, которые конкретизируют содержание этого атласа и станут, соответственно, фишкой, которая может дать мостик от перехода лаборатории мечты к лаборатории будущего, которая дополнится здесь 2-м комплектом в онлайн-режиме, который будет доступен тогда уже всем тем, кого интересуют эти вопросы, кто хочет действительно погрузиться все-таки больше в мир будущего, забирая из нашего сегодняшнего то ценное, что наработано всеми за долгие годы. Вот поэтому, конечно, вот эта 2-я часть, она, конечно, требует спонсорской поддержки. Короче, у нас 3 минуты. С какого роста? Ну, и благодаря инновационным площадкам у нас разработаны формы работы с 1 по 11 класс. Поэтому какой возраст ваших детей, мы примерно предложим вам вот эту траекторию профориентационной работы с ними. Конечно. Например, обучение на основе феноменов, вот это финское, оно и предполагает, что во время проектной деятельности вы приобретаете навыки 4К. Дякую, коллеги. Застався ще один проєкт, апошній, ті нам подається. А
что ты будешь просто... Добрый день. Еще раз. Если у тебя сегодня есть пластиковый пакет, она завтра будет такой. EdCamp сделал свой выбор. Присоединяйся к нам и будь с нами. Авоська тут. Авось Энд-компания представляет наш социально ориентированный проект. Мы с учащимися и их родителями сделаем мир чище. Проблемы экологии актуальны всегда. Мы начинаем с малого и избавляемся от пластиковых пакетов. Наша инициатива подготовила экологический проект создания шоперов своими руками из вещей, бывших в употреблении, экологически дружных авосик. Авось Энд-компания активных – это возможность изменить мир и себя. Авоськины фишки. Первое – не требуют вложений. Второе – реальная польза и практическое применение. Третье – позитивная внеурочная занятость учащихся и развитие soft skills у наших учащихся. Итак, как мы работаем? Дети регистрируются на сайте, создают шоперы, пользуются ими, участвуют в рубриках, зарабатывают баллы и вуаля, получают призы и делают свою школу и мир экологически дружелюбными. Наша цель – сделать шоперы трендом. Начиная со своей школы мы сделаем инициативу региональной, а затем и республиканской. В нашей команде учителя трудового обучения и все мотивированные педагогические работники. Наши рубрики максимально разнообразны, и каждый сможет найти применение своей авоськи. От ТикТока до педагогических авосик. Финансирование – это идеальное сочетание глобальной идеи и минимального финансирования, то есть на деньги на призы. Спасибо за внимание. Авоська – это тренд. Наш логотип. Питание. Ну, например, дети будут создавать не по одному, а в компании эти авоськи. Они будут проявлять креатив, создавать какие-то дизайнерские. Затем это есть как бы возможность выйти и зарабатывать на этих авоськах деньги. Да. Продвигать свой продукт, волонтерской работой заниматься и уметь презентовать себя и свою работу. Спасибо. Ну что, шановне сяброўства, здарылася так, што я далучылася да вас толькі сёння, але ж я ехала ў Мінск адмыслова для гэтага. Я кожны раз падкрэсліваю, што бачу вялікі сэнс у яднанні прафесіяналаў, сапраўдных прафесіяналаў, якія ведаюць місію адукацыі сучаснай. Мала таго, яны шмат для этого робяць. Калі хто раптам не ведае, то мяне завуць Алла Лазіцкая. Я з EdCamp'ом, мабыць, самой першай рабочай сустрэчы ў падполлі, калі мы абмяркоўвалі, што это такое, якім будзе першы самы EdCamp. Таму люблю ўсё, што тут адбываецца, і па меры сіл спрабую далучацца да ініцыятыў. Ну, сёння атрымала вельмі вялікую асалоду, калі стасавалася з камандамі, яшчэ большую асалоду, калі вы абаранялі свае праекты. І самы галоўны такі для мяне эфект ад сённяшняга дня, я бачу, як такімі галапіруючымі тэмпамі развіваецца наша настаўніцкая свядомасць. Як мы мяняемся, а калі мы мяняемся, то мы, безумоўна, будзем мяняць той свет, у якім жывем, тому што мы выхаваем тых людзей, якія зробяць нашу Беларусь шчаслівай, заможнай, самастойнай, аўтаномнай, той, пра якую ўсе мы з вамі марым. Вельмі цяжка, я думаю, было адбіраць праекты, так? Я не возьму на себе смелость объявлять лидеров.
поставили объявлять лидеров. Головне, каб мяне потым не наб... Ага. Ну добра, тады мы пакуль інтрыгу захоўваем. Угу. Перадаю мікрафон Евген. Ну, па-першае, як папярэджу, у нас няма прызового фонда, каб ніхто не хваляваўся, да, што некаторыя задавалі пытанні, чтобы па выніку невядома, што будзе створана, было б створана, калі мы планавалі это мерапрыемства, то это все нормально, все звычайна, але зноўку паўтарюся, што наша ініцыятыва, мы гатовы дапамагаць, дзе-то знаёміць вас, калі у вас сур'ёзны намеры, вы працягнеце працаваць, распрацоўваць ваши праекты. Папярэдне, ну, задавалі ж пытанні, калі, якія наступныя крокі. Шмат з вас ставілі тэрмін до 1 верасня, до пачатка навучальнага года, мы там штосьці там зробім, такое-то, такое. І, конечно, вы далей працягваеце адказваць на пытанні, якія вам раздавалі вот эти паперкі, там, колькі трэба грошаў, на што трэба грошаў, навошта дызайн, в чым будзеце ствараць это мабільны дадатак ці мабільны дадатак. І мы будзем паступова дапамагаць. Па-першае, вы ўжо самі можаце шукаць нейкую падтрымку, калі будзеце звяртацца да розных арганізацый, можаце смела казаць, што вы удзельнікі Эдутона, Эдкэмп, а все ж таки мы нейкі бренд ёсць, і пасля да нас, калі што, будуць звяртацца і запытваць, ці былі такія людзі, ці сапраўды яны працавалі. І са свайго боку мы ўжо будзем, конечно, рэкамендаваць, падказваць, што да, людзі былі, людзі працавалі, распрацоўвалі. Некаторыя з вас былі больш падрыхтаваны, таму што на звычайных на камерцыйных хакатонах некаторыя прыйшлі ўжо з нейкім сваёй ідэй, з нейкай ўжо напрацоўкам, нейкім праектам нармальным. Некаторыя рызыкнулі з нуля, там, напрыклад, вот пасидзеўшы, як бывае на Эдкэмпе. Мне няма чым дзеліцца, пасля дай і я скажу сваё слово. І знайшлі каманду, атрымалася, працуюць, і магчыма, штось это в будучыні атрымаецца далей. Всім дзякую за ўдзел. Мы бачым, што это фармат карысны, і будзем, калі все будзе атрымоўвацца, і будзем надалей працягваць, каб на працягу навучальнага года в ідэале яшчэ правесці некалькі эдутонаў. Бачым, што это новая інавацыйная такая форма для настаўнікаў, для адукатараў, і будзем запрашаць зноўку ментараў як мага болей па-за адукацыі, каб яны мянялі ваш светапогляд, каб мянялі вашу парадыгму. Вы веру, што патэнцыйна хутка з'явяцца ўжо такія адукацыйныя стартапы паўнавартасныя, і вы будзеце смела думаць, як зарабляць грошы, а не так, што толькі хтосьці мусіць даць, а вы смела будете прадаваць бацькам, сваім калегам, настаўнікам, будете прадаваць, выходзіць, становіцца глобальнымі, як учора сёння казалі, хтосьці там на Расію, на Украіну прадаваць, на весь рускі рунет, там, рускамоўны. То есть, да, калегі. Да, хаця Женя сказаў, што няма пераможцу і няма тых, хто атрымаў бы паразу нейкую. Да? Тым не менш, мы вырашылі, што ў нас усё ж такі будзе 4 намінацыі і такія невялічкія падарункі, якія мы б хацелі неяк так прэзентаваць нашым камандам. І першая намінацыя называецца «Смеласць мерапрыемства». Акурат тое, пра што казаў Женя, гэта ты праект, які ўзнік спантанна, які, на наш погляд, ужо так ці інакш атрымліваецца, і гэты прыз ідзе ў нас да тэатра ў чамадане, як не цяжка здагадацца. Вось і такія невялічкія падарункі. Нам было вельмі важна, каб першыя вынікі былі ўжо падчас эдутона, і нам важна, што былі каманды, і гэта не адна каманда, якая працавала вельмі плённа, але мы вырашылі выдзеліць адну з іх, і ў намінацыі «Прагрэс» падчас эдутона перамагае каманда «Фінікі». Вось і для вас такая, бо у вас такі фінансава-бізнесовы праект, і таму вам кніга пра бізнес. Яшчэ адна з такіх каштоўнасцяў, і мы часта заклікалі да таго, каб каманды вельмі разлічвалі, колькі ім патрэбна грошай, якая будзе мадэль. І для нас ёсць намінацыя «Зразумелая бізнес-мадэль», і ў гэтай намінацыі перамагае каманда «Карт». Вось, і мы вырашылі, што калі гэта такі бізнес-падыход, то да.
Дзякуй. І у нас есть яшчэ чацвёртая номінацыя, таксама тое, што было каштоўна, гэта тое, каб праекты, якія нараджаюцца тут, былі б маштабаваны на краіну, і у нас патэнцыйна маштабаваны праект. У гэтай номінацыі перамагае наша гульня. Вось, нам падалося, што вы вельмі сплаціліся падчас эдутона. Таму вось айдэнтыка гэта для вас. Дзякую усім камандам за плённую працу і за ты прагрэс, і за тыя эмоцыі, якія вы дарылі адзін аднаму і нам падчас мерапрыемства. Да, усім вялікі дзякуй. Ну і традыцыйна хочам прапанаваць вольны мікрафон. Ведаем, што заўсёды ёсць чым падзяліцца, нешта сказаць сабе, калегам. То бок, выходзьце, калі нехта хоча нешта сказаць. Я ўвогуле кожны раз говорю, што все, я больш не поеду, і кожны раз чакаю з гэтых абвестак, якія з'яўляюцца ў Фейсбуку, у Інстаграме. Это такое вялікае чаканне сустрэчы з сябрамі, гэта такая вялікая падтрымка ў той цяжкі час, які ўсе зараз перажываюць. І гэта відаць на працягу гэтага года. Я хочу сказаць вялікі дзякуй вам, што гэта была шыкоўная падтрымка. Гэта адрывала ад адной рэальнасці і вымушала акунуцца зусім у другую прыемную прафесійную, знайсці сабе аднадумцаў і не толькі ў прасторы сваёй школы, свайго горада, а тое, што ёсць такія апантаныя, хворыя на сваю работу людзі ва ўсёй Беларусі, это вялікая радасць. Таму вялікі дзякуй камандзе, якая працуе над гэтым, вялікіх гадоў там шмат-шмат, і я спадзяюся, што яшчэ самыя грандыёзныя планы ў вас рэалізуюцца, і вам дапамогуць настаўнікі, і мы таксама. Дзякуй вам вялікі.